Всем привет! Две соседки друг с дружкой разговаривают, и одна говорит: С мужем смотрели передачу про здоровье. Там сказали, если болит голова, что надо что-то пососать. Таки муж так обрадовался, и теперь по 3 раза на дню спрашивает, а не болит ли у меня голова. Одесса, утро, разговаривают, две кумушки, две соседушки. Одна говорит: Фима таки вчера Виагру принял? А я думаю, что это у тебя кровать-то вчера скрипела? Да какой таки кровать? Это у Фимы со скрипом вставала. Ладно, доброго вам утречка, до новых встреч, пока.